Да, перед этим были неудачные игры, чуть-чуть что-то не хватало. Но я сегодня, я думаю, даже статистику не буду смотреть. Своим упорством, борьбой, защитой, да, какими-то правильными действиями. Не все получалось, но в основном то, что мы делали, получилось. И в конце так все удачно для нас сложилось, что мы выиграли. В принципе, все довольны. Как Еще команда не сыгранная настолько, кто раньше начал сборы, кто позже, кто сейчас вливается. Наигрываемся, но я думаю... Если будем стараться, мы можем все. И еще говорю, эту победу хочу посвятить своей семье, жене и сыну. Спасибо. И, конечно, болельщикам одесским. Скажите, Тренер. А, вы да. сегодня лидировали практически весь матч, но кинцовка была бы близко до овертайма. Скажите, как так случилось, про что говорили в тайм-ауте, как удалось таки дотиснуть? Так, да, думаю, забьет два штрафных броска и все, все бы вообще порешалось сразу. Ну, что не делается, Кеннис Спасибо. Спас нас. Все. И черкасских болельщиков. Приятно играть тут в такой атмосфере. У вас очень хорошая команда, хороший коллектив. Видно, что команда на ходу и выиграла тоже такие две сложные игры. А у нас наоборот, у нас была куча моментов, которые по составу. То есть тренировались одни, в сборной были другие, по ходу мы брали третьих. И у нас получается как предсезонная подготовка во время боевых действий, скажем так. Ну, валидольная валитоль, концовка, конечно, она хороша для болельщиков, но не для тренеров. Можно было не доводить до этого момента. Но команда боролась, и те комбинации, взаимодействия... Те моменты, которые мы говорили, обсуждали с командой против конкретных игроков Черкас, вот мы разбирали их, сегодня выполнили. То есть не то, что мы победили, где-то там моментами не справлялись с Копсом, где-то моментами с Дэвисом, но сегодня была команда. То есть мы пока сыгрываемся, мы работаем, нам есть над чем работать, и мы хотим тоже поблагодарить наше руководство то, которое причастно к нашему клубу, к возрождению легенды Биба. И спасибо и Черкасам тоже. Скажите, в предыдущих ну, матчах вы были не совсем задоволены Фандербургом, там не все не удавалось, Какое задание перед ним сегодня ставили, или задоволены сегодня его игрой? Супер матч провел, какое перед ним задание сегодня стояло? Ну, все. с ним были задания и разговоры не только перед этой игрой. Мы с ним общаемся каждый день. Наверное, столько собраний, сколько с ним не проводили ни с одним игроком. То есть ставили задачи, он все понимал. Все. То есть хорошо сыграл в Черкасах две игры. Мы думали, этот вопрос закрыт. Как бы, ну, по легионеру хорошо вписался, год играл. И что-то произошло с ним. И мы ну, нашли нужные слова. Руководители клуба, тренерский штаб. И сегодня он выдал ту игру, которую мы от него ждем. Поэтому у нас есть другие игроки, которые могут тоже неплохо сыграть, но сегодня пошла игра у Кенни, и команда это почувствовала. Какие были пошибачения наступных матчей, хороший ну, там, календарь у вас, какие задачи дальше у вас? Ну, задача попертать в каждой игре, как и у любой команды. Чемпионат очень сильный, вы видите, каждые команды могут обыграть друг друга. Поэтому мы настраиваемся на каждую конкретную игру. Конечно, будем ставить максимальные цели, стараемся, но команда только строится. То есть где-то надо сыграться, обтереться. И вот такие игры, они сплачивают команду и дают ту же сыгранность, ту же уверенность. И я думаю, что цели у нас будут очень большие. Мы плохо начали игру. Дали их лидерам почувствовать игру, особенности задним игрокам. Они попали трехочковые, хорошо побежали. И за счет этого куража они как бы держали всю игру. Потом уже как бы после половины начал лучше точечаться, вроде бы все стало получаться. Уже игра была ровная. Ну вот в конце уже сравняли игру. Ну, три секунды. Нам все ли не повезло, и как бы Одесса. Одесса 4 игры проиграла, и когда-то им должно было повести, хорошо они должны были сыграть, и к нашему счастью этот день был сегодня. хорошо было в тайм-ауте, как разбирали эти 3 секунды там, на отримании, как помогали защищаться? Ну, в принципе, ничего особенного, как и играть последние 3 секунды, договаривались везде играть смену, там, будь то пик н будь то хенд -оф, и ну, немного, может, не поняли ребята друг друга, не сказали друг другу, что надо поменяться, думали, что, может быть, успевает, и как получилось, что бросил через руку вроде бы, но как бы, попал. И те ребята, те матч с Химиком, какие бачения этого, те игры, как будете готовиться, как, ну, какие думки у вас перед этой игрой? Ну, как и к любой игре, будем готовиться, будем настраиваться на игру, разбирать команду и будем играть на победу. Матч такой, как и, в принципе, обещают все в этом сезоне быть интересный, напряженный, с интригой до последних секунд. В прошлой игре удача была на нашей стороне, в этой игре, к сожалению, нет. Где-то там, может быть, разные были движения, но сценарий приблизительно одинаковый. Что касается игры, уверен, что сегодня проиграли прежде всего, если с Будивельником мы сыграли очень дисциплинированно в защите, то сегодня этой дисциплины, особенно в первой половине, не было, к сожалению. Были глупые ошибки, которые не отражены, к сожалению, в статистике. И это ошибки, которые где-то на где-то на недоработке, где-то, может быть, на потере концентрации, где-то еще на чем-то будем смотреть видео, будем разговаривать, попытаемся их исправить. Считаю, что сегодня защищались только в третьей четверти. Как раз в этой четверти мы и пропустили здесь 11 очков. Все остальное время мы или проваливались в защите, или же, когда наладили защиту во второй половине, провалились на подборе. Просто все подобрали на нашем щите, добили 13 подборов на нашем щите, это очень много. К сожалению, к сожалению, uh, кто выигрывает щит, тот выигрывает игру. Сегодня. я, Мы хоть и в общем показателем у нас подборов больше, но я считаю, что свой щит мы проиграли. 13 подборов это очень много. Против игры поступалось вещатовая. были эпизоды, что я практически нас догнал, а потом снова такие провал. С чем это было связано? Расконцентрация? Через... Ну, догонять всегда тяжело. И мне, да. меня как бы радует то, что не опускались руки, что мы продолжали, там не все получалось. Да, бывают такие дни, когда вот сегодня явно не все получалось. В отличие от Одессы, Одесса забила с 50 процентов 50 трехочковых. Ну, тяжело защищаться, когда и так у нас где-то провальчики, еще команда противника не может. Вот. Не все сегодня получалось, но игроки продолжали бы бороться, сражаться, драться за счет вот этого, да, и опять-таки за, за счет этих проблесков дисциплинированной хорошей игры в счете и держались. Но для того, чтобы побеждать, нужно все-таки не какой-то отрезок времени играть хорошо а на протяжении 40 минут. Сегодня у нас это не получилось. Надеюсь, что в игре с химиком это получится больше. Яке ну, завдання перед хіміком, багато зараз важких матчів підряд фактично йдуть, а всякий емоційний, можливо, і фізичний стан команди, як якже зараз буде. Ну, завдання одно в кожній грі, ми будемо грати на перемогу, незалежно від того, з якої команди. Буде получатися, не буде это уже опять-таки, это баскетбол, это спорт, именно за это за непредсказуємості люблять эту гру зрители. Будемо сражатися, будем битися, ми не имеем права на своей площадке. все все уставшие это как бы не секрет тем более да у нас не самая широкая там, ротация вот все уставшие мало того в, в раздевалке да уже не знаю сколько недель этот вирус мы никак его не можем оттуда убрать то один то второй с, с простудой с каким-то насморком вот и сейчас пару игроков не не в лучшей форме скажем но э, эта игра это календарь вот такой он у нас есть будем биться будем сражаться будем драться вот. У нас получилось, что мы всего лишь четыре игры сыграли в предсезонке, и вот этот вот такой плотный график на старте чемпионата, это ну, своего рода такие, наверное, уже как подготовительные игры, там боем проверяем себя. И это видно, это видно, что есть еще не до конца доработанные связки как в нападении, так и в защите. Опять-таки Стейси сегодня несколько раз, он вроде бы как хорошая статистика, неплохо забил, все, все здорово, да, а были моменты, где он просто в защите, прежде всего, где он просто там не сказал, но он еще пока, пока не знакомится с, опять-таки, с командой, с принципами игры и нашей, и в Европе вообще. Человек первый раз в Европе приехал.